Доброго ранку! ми сьогодні знову даємо цікаві й корисні поради. І вже з вами знайома пані Ілга, яка є флорист дизайнер, знову підготувала щось цікаве. Що ти підготувала? Добре утра. Сегодня тема у нас будет квиллинг. Это достаточно древнее, можно сказать, искусство, увлечение. Возникло она еще в 15 веке, на какой-то момент оно было потеряно, но в 20 вновь это возродилось, это стало интересным увлечением, это стало вообще искусством. Много кто этим занимается, в Японии она очень развита, это целые картины целые такие произведения искусства. Но мы сегодня с вами освоим азы этого всего искусства и научимся элементарно, допустим, как оформить небольшую открыточку, пусть это будет маме на день рождения или на 8 марта. Посмотрим, как можно оформить конвертик, допустим, кому-то подарить уже внутри с открыточкой. То есть мы сделаем небольшой декор вот в каком-нибудь в таком виде, который потом уже может украсить нашу какую-то вот я, честно говоря, даже не догадываюсь, как это делается. Для того, чтобы понять, как это вообще происходит, я сейчас тебе с помощью вот такого нашего инструментика покажу, как вообще закручивают бумагу. То есть вот, на примере можно здесь понять, что э, листочек маленький, вот такой полосочка бумажки закручивается в кругляшок. Да. У нас есть вот такая вот линеечка. Это может быть в вашем случае любая. Есть такая офицерская линейка, где есть угу. вот такие вот ограничители. В нашем инструменте есть вот такое отверстие, куда вставляется полосочка. И нам нужно ее просто начинать закручивать. Когда мы дойдем до конца, нам нужно будет выложить ее в нашу линеечку, в эту форму. Да. Какую мы выберем, допустим, какой величины. Если мы будем делать вот такие листики, как у нас уже есть заготовочка, то это должен быть небольшой тогда. Мы выкладываем его сюда, в нашу. Вот, ограничитель. И у нас уже есть вот такой кругляшок. Ты пока можешь сделать да. тоже. Добро, а если не мая такой инструмент? Можно выйти подручными материалами. Вплоть до того, что вы возьмете спичку, сделаете в ней разрез. Уже получится у нас ложбинка, правильно? Ну, да, правильно. правильно. Вы можете взять, допустим, какой-то шило, остренькое шило, на него хорошо закрутить и начинать закручивать опять же эту ленточку. И опять получится такой моточек. Я так роблю, да? Да. Я пока свой моточек буду заклеивать, нам понадобится клей ПВА, который мы просто смачиваем, кончик. Теперь его снимаем, подковыриваем да, и вставляем вот такой размер номер 20, например. Поддерживаем пальчиками, чтобы он не убежал. Теперь аккуратно его достаем, он достаточно хорошо раскрутился, Бывает, когда нам нужно, чтобы краешек был не по центру нашей бумажки, а сбоку. Да. Таким образом мы его там приклеиваем, а здесь подковыриваем. И поэтому у нас получается, что наш центр он сдвинут. <связанное> <связанное> Класс. Теперь понятно? Да. <связанное> дуже зразуміло. <связанное> да. Ну вот мы приклеили вот такой кружочек, и сейчас нам понадобится сделать вот такой листик. Для этого мы перегоняем в этом случае не так как здесь, а в этом случае наш центр в центр. Да. За счет того, что подгоняем с двух сторон. Mm -hmm. У нас теперь получается такая каплевидная форма. Да. Мы слегка сгибаем не всю бумажку, а по краешку. А для того, чтобы дать направление листочку, мы можем просто вот таким образом подковырнуть. У нас получится загиб в одну сторону. Опять же перегнать центр, чтобы он ушел от краешка. И сделать загиб в другую сторону. Вот он наш листочек. А ну дай на ну, я спробую. Давай мы эту заклеим сначала. Нам нужно его достать, проклеить краешек. Методом тепла пальчика клей у нас приклеивается. Но не сжимаем, а только тепло передаем. Теперь перегоняем в центр кружочек. Но зажимаем только краешки пальчиками. Сразу можно придать направление этого усика вниз ногтем, а этого усика вверх. Можно а подковырнуть опять же краешек, более круглый сделать, чтобы не было загибов и переломов. А как сделать вот такой листочек? Вот у нас есть, допустим, черный. Мы уже можем взять. Я вам покажу, как это делается. То есть нам нужно, чтобы сверху вот здесь получилась ложбинка. Да. Если нажать на центр, мы можем понять, что нам остальные два края нужно пальцами просто прижать. Да? А. Вот таким образом. И появляется вот такой как будто форму ландыша, такого цветочка. Все это зажимаем, и вот оно уже создает как будто лепесток, может, василька, если сделаем голубого цвета. Самая распространенная форма в квиллинге, это вот такое как будто... Кулька. Ну, это капелька. Это делается еще проще. Это берется маленький моточек и зажимается только с одной стороны. И вот уже есть капелька. Поэтому вот на такой вот технике мы сделали вот такой шарик. Снизу маленькую, такую, как мы здесь сделали. Очень маленький элемент. Сверху капелька. Между ними полосочка. И вот в итоге у нас вот такой шарик. Это подойдет на детское что-нибудь. Так так, для... на дытячий, правда? Да. Ну, давай мы будем уже что-то приклеивать. Ну, вот я заранее подготовила вот такую стрекозу. Мы сделали желтого цвета э, капельки, которые с двух сторон зажимаются, без поворотов, как на листике. Мы их склеили между собой. Угу. Мы сделали очень большие черные полосочки, которые э, крылышки, на самый большой развернутый наш круг. Мы их сильно сжали, то есть получилась такая многослойность, как у стрекозы листья. Угу. Крылышко. По голове и по усикам, мне сложно догадаться, там просто идет моточек первый, сначала это идентирует голову. И из двухсторонней ленточки, которая просто сжимается по центру, мы сделали усики, которые намотали один в одну. Другую в другую. Mm -hmm. И у нас получились вот такие усики. Mm -hmm. Все mm -hmm. это мы скрепили между собой и теперь можем оформить любой конвертик или любую открытку. Нам достаточно уже просто нанести какую-то основу клеевую. Там может быть разное. Если у вас будет пистолет под руками клеевой, пожалуйста, ли может ли, быть да? такой. Да, конечно. Чем лучше клеить это все ПВА, тем что ПВА, даже если его будет много, и его будет заметно. Потом, когда он высохнет, он станет прозрачным. Достаточно теперь пару минут, чтобы это все подсохло. Очень красиво, если кто-то из детей сделает на 8 марта такие открыточки. Кто-то здесь ползет, кто-то здесь летает. Да, на 58 бар нее. Можно от руки теперь взять красивый фломастер. Можно сквизер, есть такой, который вот используется в, при технике старения. И написать там пожелания с праздником. Вот такие несложные оформления открыток мы сегодня с вами сделали. Очень мило, красиво. Я думаю, порадует любую маму особенно на 8 марта. Это несложно, главное за это сесть, начать, и вот в результате получится вот такой вот красивый декор. Крысни парады – это необычайные речи из материалов. До побачення. До свидания.